пользователи интернета это активные, пассивных 23 тысячи, вот они зарегистрированы в интернет периодически там раз в неделю заходят, 23 тысячи, то есть если вы не можете собрать в вот петиции 250 подписей, то может она не актуальна, учитывая 5 тысяч активных пользователей Кроматос. Как как вы вычислили активных нейтральных. и нейтральных нет, есть компании, которые Провали. подключены у нас основные Провали. пользователи это сателлит, воля через компании мы промониторили сколько а в чем разница между активным и пассивным а, то как часто они пользуются а. интернетом а. то есть Провали. в течение активных 5000 пользователей это люди, которые проводят не менее часа вот в интернете в, в день пассивные пользователи они заходят там Пару а -а -а. раз в неделю. Очень вот разница. Вот примерно это. Это не какая-то там специально сделанная статистика. Это просто вот сами компании, которые поставщики интернета сделали вот такую а -а -а. да, относительно сентр... Поэтому, вы исходя были. из этого, вот ну, и определялись цифры. А это, На сегодняшний момент, конечно, Меток может уход, можно 200. 200. А какая-то петиция для улиц или квартала, а да, какая-то для города. Это разные вещи. Ну То есть, у нас ну, других механизмов не было тогда. Нет, но ну, мы даже... Мы, мы, Поэтому нет, нет, знаете, ну, за и, и по петициям, и по и, и своим инициативам, и по уставу по уставу Громады, когда был момент того, что тут многие структуры и спецслужбы ходили, что это надо срочно принять, для того, чтобы там не ходили, там нехорошие люди этим не пользовались. Я, как человек, изначально ходил, я понимаю, что такое устав Громады, я говорю, этот устав не может быть принят, его дальше не зарегистрируют. Но все настояли на том, что надо его принимать. Я воздержался во время голосования, я понимал, что устав городу нужен, но не в таком варианте это однозначно. То есть закончилось это тем, что на сегодняшний момент юстиция отказалась регистрировать этот устав и все. Так, о а чем причина? Я могу назвать причину. Спасибо. А что, а в калитуре, в калитуре? Давайте, а уже, да. давайте уже. Но Здесь, наверное, речь идет не столько о петициях по снижению порога, потому что что касается петиции, прописано в законе, от э, 100 до 500 тысяч жителей, не меньше, ниже 250 50 то есть это нижняя граница. И она, она нижняя действительно. А вот ну, что касается местных инициатив, которые могут касаться более локальных территорий, там дома или двора, то здесь ну, возможно стоит пересмотреть. 25 у ну. нас. Если для региона 25. Что касается вот важного мы сейчас все равно придем к уставу громады. Нет, самый лучший на сегодняшний момент проект устава громады, который разработан, это устав, который разработал Институт политической освиты. Я вычитывал, я знаю, что это за документы, я понимаю, чем они отличаются. И тот документ, который принимался у нас на городском совете, сильно отличался от того, что предлагал Институт политической освиты. Если я хотел с тем, чтобы взять за основу вот этот документ, который разработал, он бы был зарегистрирован, и вот получил бы действительно хороший классный устав. Я не знаю, кто там какие, не хочу догадками говорить условностями, закладывал в тот устав, который принимал русский совет. Я считаю, не я... ставили, да? Да. Он а, не дело в том, что по этому. петициям, я считаю, проблема на самом деле в том, что те граждане, которые выкладывают петиции, и то же самое и инициативы, они не проводят информационных кампаний. То есть они не изучают проблему, они активно не просувают идеи, они так выложили петицию, ну, в лучшем случае они ее продвигают по Фейсбуку, там, по ВКонтакте, проголосуйте, поддержите. Но, а информационной компании, которая бы пояснила, для чего необходимо это решение, не поясняют людям. Так вот, давайте подпишем петицию. А в чем ее? Ну, для чего он? То есть информационная кампания должна проходить, я не знаю, месяц-два до того, как будет выложена сама эта петиция, будет сформулирована. Сама петиция это просто сформулированный вариант решения проблемы. Вот я так понимаю. А для того, чтобы объяснить людям, что есть такая проблема, кто от нее страдает, на какие группы населения влияет, что это даст, если такое А вот еще есть другие варианты. Но это, самое... это надо объяснить людям. Кто, точно так же что и местные инициативы. Ну, более того, у нас положение про вот местные инициативы, тогда она еще принималась, по-моему, в 2010 году, и это суперчит постанове Кабинета министров, там прописано, что решение враховывается. А, постановление. Враховывается. Нет, там написано враховывается. А у нас приняли положение городской совет. Берется до уваги. Вот большая разница. Вот ты побегал, ты собрал, ты провел информационную кампанию, а городской совет просто взял до уваги а в, положи, э, в, постановлении кабинета местного написано, враховывается. То есть каким это Об... к да. Да. Там, там тлумачить можно по-разному. Но врахов, может быть, частично его как-то приняли, понимаешь? Но враховывается, Учитывается. да. Учитывается. У нас же берется до да, уваги, все. То есть смысл его ну, теряется може, що це зовсім другой третій конструкт юридичний. Надо змістити зміни в ото. Зверніть увагу, а розглядається. Розглядається. Возможно, да. як говорять. Сьогодні говоря. у нас у вас справді ми домовились з секретарем міської ради про те, що вони нарешті, вони прийняли, до речі, одна з найперших громадських ініціатив в Донецькій області в 2000 2000 2001 році, мені здається, положення. Ось, і дійсно, там немає ось цього положення, що вони розглядають його міська рада. І громадськість дуже сильно обурювалася, що справді вже був прецедент поступ, справді був, якіс, просто, поступу, правді був вбитись, і просто було проігноровано, ну, принести добре. Немає положені вимоги до розгляду місь, міської ради даному питання. От зараз ми можемо вдосконалити це положення. Ми домовились з місцевою владою, з вирішуванням про те, щоб додати вдосконалити положення. Бо дійсно тоді, якщо немає обов'язку влади, хоч розглянути це питання, то навіщо ця ініціатива потрібна? Тут же саме громадські ініціати експерті. У нас в городе невозможно сделать нормальный ход Потому что по нормативно-правовых документов действующего нету. У меня есть э, ответ, официальный ответ. Первый запрос. Прошу предоставить по действующих порядков, правил и так далее. Ответ. У нас нету по Второй вопрос. Прошу предоставить э, все действующие на сегодняшний день порядки, правила и, и другие нормативно-правовые документы. Мы не имеем в электронном виде. Дайте в бумажном хотя бы. Мы не можем вам дать бумаж. А, тогда я пишу третье обращение. Заява про проведение громадской экспертизы виконавчих органов. Ответ. Ваш запрос не э, відповідає закону про э, публичный запит, э, доступ до публичной информации. Понимаете? Маразм. Мараз. Вот это юрист Шико, слава богу, что ее уже, она уже не начальник отдела Но на сегодняшний день городскому совету, что надо сделать? Э, полную систематизацию и инвентаризацию всех действующих нормативно-правовых актов. Я подходила к юристу, это ей говорила. Ответ был такой, ну вы подайте инициативу, изложите ее письменно, и тогда кому-нибудь поручат, будет делать. А как мне, пардон, на сегодняшний день вообще выконавчий орган, выконком работать, если у него нету этих политик, этих процедур, этих, этих всех порядков и прав. То есть ручной режим, что хочу, то и делаю. Этому такое решение выдаю, этому такое разрешение выдаю. Все, нонсенс. По большому счету, если нет этого парелика и нет систематизированных вот этих всех порядков и правил, они непонятно чем там занимаются. Интересная позиция депутатов, которые сегодня присутствуют. Готовы ли вы до принятия статута Устава Титульной Громады Краматорска быть инициаторами принятия все-таки положений по всем остальным инструментам, которых нет, да? кроме тех трех? И возможно предложить внести технико-юридические правки, возможно правки с количеством поддержавших инициативу, по петицию. уже существующее положение. Готовы ли вы стать вот, инициатором